Пожар на окраине страшен. Из-за сильного ветра огонь быстро распространился на 40 гектаров сухой травы. Произошло это накануне, во второй половине дня. Тушение заняло около 3 часов. Никто из людей не пострадал. Еще один растительный пожар вспыхнул в среду в Новых Анненах. Площадь возгорания составила порядка 6 гектаров. Желтый код метеорологической опасности из-за сильного ветра пробудет в силе до конца этого дня. Скорость порывов местами составит 15-20 метров в секунду. Поэтому пожарные призывают не разводить открытый огонь, особенно вблизи лесных массивов и жилых домов.